что происходит на фронте. Люди не понимают, что происходит. И более всего вопросов, а что происходит в Курской области? Что происходит в Курской области? Уже даже не задают вопросы, почему это случилось. То есть тут все понимают, почему это случилось, не понимают только, почему до сих пор мы не знаем, кто конкретно за это ответил или ответит. То, что на Украине все плохо, мы знаем давно уже. Только в то они никак не рухнут. То, что фронт вот-вот посыпется, тоже знаем. Только что он-то никак не сыплется. Значит, Зеленский. То, что он плохо кончит, это сомнений нет. Вопрос в том, когда он плохо кончит? Через месяц или через 10 лет? И второе, главное, а он эффективно работает. Он эффективно обеспечивает действия антирусского, антироссийского киевского режима. Люди до сих пор не могут понять, почему мы не можем освободить территорию Курской области. Нужно признать, что украинцы, как разведно-диверсионные группы, ведут очень эффективную работу на территории уже как бы, классической России, в Курской области. А вот я не видел деятельности такой партизанской диверсионной на территории врага. А вот они действуют эффективно. Почему произошло то, что произошло? Ну, как же так? Ведь все же было видно, почему же как-то не, не предотвратили? Mm -hmm. Ну, давайте начнем с того, что мы получили оплеуху. Со спутников мы что-то видели? Видели. Авиация наша засекала передвижение огромных маск украинских войск. Безусловно. Беспилотники контролировали территорию. Безусловно. Войсковая разведка должна была спать или работать в ближайшей, так сказать, тактической глубине? Конечно, это тоже наш гигантский просчет. Совершенно понятно, что если располагали вот всей суммой информации наш генеральный штаб, командование специальной военной операции, то тут можно сделать вывод, что не придали значения, что ли. Это, это, это стратегический просчет, это серьезно. А может быть зададимся вопросом генштаб или командование своего не располагало информации? И я в это не верю. Я ждал, что министр обороны должен будет сделать стратегические, глобальные акценты на том, какие уроки надо извлекать из того положения, с которым наша армия столкнулась на Курской земле. Я вот этого. Не услышал. Я не услышал о том, что надо учиться оперативно реагировать на вот эти сигналы разведки, на угрозы. Я не услышал этого, да? А, допустим, я не услышал на о том, что в принципе надо делать в данной ситуации. А потом у меня возникает еще и другая проблема в голове. Да? У них много у меня проблем. Я уже вижу, что мы, в общем-то, менжуемся, стесняемся говорить, что специальная, операция, военная, специальная военная операция уже закончилась, дорогие друзья. Ее уже нет, уже начинается война. Вот этой оценки тоже хотел услышать от э, Белоусов. Я бы хотел услышать и от Белоусов в глобальном стратегическом плане ответы на вопросы, которые от нас с вами требует народ. Он же уже насмехается. А где удары по центрам принятия решений? Министр обороны должен слушать народ, должен служить народ и давать ответы. Народ этого Белоусов Почему-то забыл сказать о том, что активнейшим образом идет наращивание помощи и финансовой и военной помощи Запада Украине, и мы уже можем мы, мы, мы можем понимать о том, что в общем-то надо ожидать то, что вот контингентов, штатных контингентов войск НАТО. Вот уже сенатор Грэм уже не стесняется говорить, что в самолетах М-16 будут сидеть кто? Профессиональные военные летчики. Они отпускники, они запасники. Но это же для другого совершенно сказано. Когда общество поддерживает армию, это самый сильный боезаряд, который армия может получить у себя за спиной от общества. А вот тут у нас уже, мы тут тысячу раз уже говорили, у У нас цього єдиства нет. і з этим, звісно, треба щось робити. Ми тим часом будемо розмовляти із військовим оглядачем Денисом Поповичем. Пане Денисе, слава Україні. Героям слава. Пане Денисе. Чи знаєте вже, що це таке прекрасне було тієї ночі в Криму? І, і аеродром в Кіровському е, був гучним тієї ночі, і в Джанкої лунали вибухи. Що воно? Ну, подробно, але я думаю, що на 99,9% це знову ж таки удари по аеродромам, які задаються силами оборони України. І по інших військових цілях і об'єктах Криму. Це вже продовжується який вже місяць, і я не думаю, що ця система далі буде перервана. Тобто знищується військова інфраструктура в Криму. А стосовно о, наслідків, ну, давайте почекаємо. Поки що, чесно кажучи, мені відомо, лише про факту ударів. Щодо Курщини зараз хочу розпитати. Олександр Мусієнко вважає, що зараз там наші війська отримають дещо інші завдання. Якщо раніше було завдання просуватися, зайти якомога далі, то зараз ідеться про те, що треба закріпитися і просто утримувати певні території під контролем, створивши отаку от доволі широченьку буферну зону. Багато хто кричить, що там просто наступ сповільнився що набагато важче стало нашим що росіяни. Атакують, як ви розцінюєте те, що зараз відбувається на Курщині, і як можна буде в подальшому, та закріпившись і контролюючи цю територію, далі працювати на російських територіях, щоб полегшити життя нашим захисникам в Україні на території України? Ну знаєте, я принаймні до тих, хто кричить, хоча скажу це спокійно без крику. Так наступ спільнився. І пояснюється це, це об'єктивними причинами. Ну, По-перше, Російська Федерація перекидає туди підкріплення. Чисельність називав Олександр Сильський, головнокомандуючий Збройними силами України. там, якщо мені пам'ять не зразу, 30 тисяч. 30 тисяч, так. Ну, Будемо на цю, на, на цю кількість спиратися, оскільки це дані було в кому, воно офіційні. Але цих 30 тисяч достатньо для того, щоб принаймні створити таку. Локальну оборону для того, щоб спиняти наші наступальні дії, маневрення, які носили маневрений характер, і відповідно таким чином сповільнити наш загальний поступ там на, на Курщині. Тому це наступальні дії, вони сповільнилися, хоча вони не припинилися. Це перше, що треба сказати. Друге, так зона розширюється. Чому таке відбувається? Це відбувається тому, щоб запобігти фланговим ударам. Тобто, якщо ми будемо просуватися в глибину і лише в глибину. То ми утворимо такий, знаєте, ну, язик ну, скутику, да, яка буде, яка далеко зайде на територію Російської Федерації, але вона буде вразливо сланків, і коли Російська Федерація збере достатньо резервів, воно просто відріже, буде оточена. На чужій території підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.